Доброе утро, если оно у вас доброе. У меня такой сюрприз. Посмотрите. 3,18. Все, перекатило $3. Ребята, капец. Тем летом доллар 47, 49 было. Бензин как подорожал. Я Жене говорю, все, никакого леса. Отводим машину на парковку и ездим на велосипедах. Ой, елки-палки. Дело в том, что в нашем штате, понимаете, ну без машины, ну никак. Никак. Ой-ой-ой. Ладно. Ой, какой он классный, Женя, он к тебе идет. Он такой классный. Такой красивый песик. Ой. Ой, красавец какой. He's so adorable. Приехали мы в этот парк, час ехали. Тут одни лодки. Я женщину эту спрашиваю, которая хозяйка собаки. А где тут припарковаться можно? Она говорит, парк закрыт. Вот, видите, здание-то. То есть мы все равно припарковались. Все равно премся, ну уже ехали. Открытка просто. Какая красота. Здесь есть столик. Барбекю можно делать. А? Наверное, можно. Пошли сюда, да? Ну, пошли. Тут, конечно, камней много. Надо аккуратно в гору подниматься. О май гад. Вид просто. Не оторваться. Я уже ни грибов, ничего не хочу, когда такой вид. Я думаю, что таки модно здесь, видишь, ступеньки вниз. А хотя, может, это к лодке. На лодке сюда подъезжают и отдыхают. Красота. Давай показывай. Оно. Да. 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 Нашел. Нашел. Молодец. О. Ой, молодец. Все, насобирали, пошли домой все. Она говорит, в следующий час ехать, говорит, в следующий раз пойдем в магазин, будет дешевле. Ну да. Сейчас бензин подорожал. Ну тут у тебя же 2 кулька. А вон, смотри, тоже грибы какие-то. Не знаю, что за грибы. Вон. Это не то, это поганка. Да? Точно?
Ой. Иду аккуратно. Боже, такая красота вообще. Я даже не знаю, что Может, это. даже съедобный, наверное. Может быть. Может быть. Красивый. И пахнет хорошо. Ну ладно. Будем собирать то, что знаем. Тоже поганка. Наверное. Лепота просто. Просто. Какая красота. Женя уже насобирал целый огромный кулек, он еще нашел грибов. Так что можно уже идти. Погуляли полчаса, набирали кучу грибов и хватит. Ой, как хорошо. Ребята, какая красота, какая красота. Я здесь стою прямо на этих камнях. Вообще. Как я люблю природу. Вот меня все радует. Меня любая вот травушка какая-то, водоросль. Все это меня радует. Смотрите, он уже второй кулек пошел. Ой, маме работы тут будет куча. Он еще хотел маленький ножик взять. Я говорю, куда маленький? Бери большой. Хорошо, что я ему сказала большой взять. Ой. Пока он ходит, у меня опять терапия. Что за ягоды растут? Так много. И красивые. Кислые. Но приятно кислые. Может, это что-то вкусное? Сейчас надо узнать, что за растение растет. Что за ягоды. Вот то, что я вам показывала. Гляньте, он еще одну сумку притащил. Я буду до утра. Нашло? Это все чистить. Silver, Buffalo. Но мне название не надо. Мне надо съедобное или несъедобное. Сейчас я покажу. Вот оно что. Давай почитай. Сейчас я тоже папе позвонила, потому что здесь интернет плохо работает. Может... Мне интересно, что за ягода. Видите, она кустом растет. Кисленькая такая. Еще полчаса погуляли и хватит. Я все не пускаю. Грибов сколько. Женя, не кушай. В общем, они кислые. Женя почитал, говорит, что они хорошие от артрита, если запоры, эти варикозные вены,
Но мы уже собирать ее не будем. Это ягодка. Ладно, поехали. Смотрите, сколько мы камней. Женя понаходил. У меня то Коля, а то Женя находит. С жирафкой. Здесь одна сторона. Здесь такой. Еще и камни принесем домой. Женя идет и спрашивает. Еще грибы надо? Я хоть покажу, как они растут. Вот. Видите как? Прямо так возле дерева. Ну эти уже такие подряпанные. Уже так много насобирали. Все, уже парковка. С тобой опасно выходить с машины. Гавкает так. Тихо, спокойно, спокойно. Не выпрыгнет он. Женя. Я большую собаку не боялась, а вот такие, которые вот это гавкают, я их боюсь. Ладно, мы сейчас приехали, тут какой-то буфет. Посмотрим, что это. Вообще мы в другое место ехали, но решили уже сюда зайти. Сейчас вообще посмотрим, может нам не понравится. Может мы еще и передумаем. Такой маленький этот городок, называется он Маленький городок. Все сделано в городке. Нью Милфорд. Вот где мы находимся, потому что я даже не сказала. Ну идем. Тихо, Женя, я все. Вот что у них есть в буфете. Spicy tuna I like. Crab meat I like. Курочка всякая, это аппетайзеры, терияки. Терияки unavailable сейчас. Есть нагасаки еще. Нагасаки, хиряки. Сайдс. С собой, чтобы брать. Ну, идем. Подожди, надо достать это сам. Курица вон есть. Креветки. Вот такое вкусненькое. Чикен терияки. Эгроллы. Дамплинги есть. А супчиков нет? Я бы супчик поела. Boneless ribs. Salmon. Все, ладно, пошли. Вот такой у нас столик. Нас посадили. Там буфет, идем. Креветки, смотри, есть. Ням. Это все десерты, фрукты. Неплохо, да? А вон сушки, вон. Тоже креветки, тарелочки. Мидии. Дамплинги всякие. А? Вот супчики, да. Ой, egg drop суп, он вкусненький. Здесь вот сушки. Обошла их. Так, я взяла креветок и кальмаров. Еще взяла одно ребрышко. Hello. Your tea? Green tea too? Green tea. You want hot tea? Hot tea, yeah. Hot tea is oolong tea. What? Which one? Oolong tea. Huh? No green tea. Which one I have? Oolong tea. Oh, just water then. Just Okay, two water? Okay. Yeah. Так, у Женьки там эгроллы всякие, тоже курица. Салатик мы взяли с креветками.
сушки. У Жени супчик такой с вонтоном, а я такой же взяла, только я не взяла себе этот пельмень. Я хочу чисто бульончик с зеленым луком. Вкусно? Ты попробовал уже? Очень даже вкусно. Классный буфет. Жалко, что он далеко от нас, да? Да. Место с грибами я сохранила. Место, где этот буфет, чтобы ходить после грибов, я сохранила. Очень хороший буфет. Цена вообще просто смешная. $11 на человека, на взрослого. Но сегодня будний день и обед. Может, поэтому. Но вообще очень вкусно. Все нам понравилось, еда вся понравилась. Единственное, что, кушать, естественно, без маски можно. А вот ходишь, когда берешь еду, нужна маска. Ладно. Нагулялись, грибов насобирали. У меня работа теперь дома. Сейчас пока доедем, уже Лиску надо забирать. Hi, Дотя. Mama, I found new friend. You said a friend. I got a new friend. You got a new friend? Yeah. Покажи волосы. Смотрите, какую я прическу сделала. Ma. Женюся, тут надо грибы подвинуть. Смотри, сколько мы с папой грибов насобирали. Ты видишь? Да. Вся машина в грибах. Давай с другой стороны. В общем, сушка у меня уже опять забита. Вот большая. Вот большая миска. Боже, ужас, ребята. Сейчас уже без 10:08. Вот это столько грибов. Все это вымыли. Ой, капец. Вот такую кастрюлю сейчас Женя поставил с водой. Все, давай, беги. Женя с детьми сейчас поедут в Walmart. Потому что, куда эти грибы? Это только мариновать. Будем консервы делать. В общем, закрутим эти грибы. Ой, Женя мне дает немножечко отдохнуть от детей. 8 часов вечера. Ой. Все, я как вот вернулась, обещала себе, что я займусь этими кустами. Так я ими ничего не занялась. Это все надо тоже посушить. Куда мне столько свежего базилика? Розочка моя. Хоть немножко передохну. Это капец, ребят. Я сейчас себя покажу. Блин. Красота у меня на голове. Капец. У меня за ноготь зашло аж вот это вот, хоть и ножиком, но такое вот маленькое, что где ножик не проходит. Очень много грязюки вообще. Да вообще много грибов. И у меня уже такая мысль была, может мне поставить это в бесплатной группе, кому нужны грибы. Потому что моешь, а оно, конца этому нету. Но очень много вышло в этом году. В этот раз. Все, поехали они.